Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут а -а -а. Михаил. Я из Москвы, но сейчас в Сочи. Я понял. О чем здесь разговариваете, Михаил? Ну, как получится. Я Сюда разговарив... приняты принятый да. в Украине закон о мобилизации 18го. Ну это наш внутренний закон. Чего, чего да, он просто да, да, любопытно. Чего он вас Нет. волнует? Нет. Это же внутренний вопрос, вопрос, внутренний вопрос Украины. Начнем с того, что если бы Россия не напала на Украину, то нам не пришлось бы принимать какие-то законы такие о мобилизации и всем остальном. Поэтому надо смотреть. Если бы, если бы надо, слушала... надо, надо смотреть э, на причину, а не на следствие. Правильно. Вот если бы Украина слышала, что ее просит Россия, то тогда бы Россия не делала бы те шаги, которые ей пришлось сделать а, в 2022 а году. Мы должны, что мы должны были слушать? Поконкретнее, пожалуйста. Внеблоковый статус. Не блоковый статус, подождите, а причем здесь вы к нашему внеблокому статусу или блоковому статусу? А вот представля, вот представляете, Югославия, Югославия тоже так считала, а при чем здесь Югославия? подождите, давайте давайте давайте, давайте. Причем здесь Югославия. Причем здесь Ирак? Причем здесь Югославия? Что у вас, у россиян, любимая тяга? Перепрыгивать с кочки на кочку. Давайте конкретно. Вы сказали по поводу России, что Россия что-то просила Украину не неблоковый статус. Не пылай, не пылай. Спокойся. Выдыхай, выдыхай. Выдыхай, Бобер, выдыхай. Все, успокоился, не? У нас все выдохнуто. Это у вас все хуево. Выдохни. Так вот, вопрос такой. А, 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 вас... причё, смотри, я что-то не помню, чтобы Россия требовала внеблоковый статус Украины там, в 2014 году. А, в каком? В 2014? В 2013. А про что говоришь? Про Крым, наверное, ты хочешь сказать? Так там, mm. так там, референдум люди провели референдум, не хотят от Украины. На жить. основании какого закона был проведен этот типа референдум? Ребята, все законно, К... все законно. Если ты мера говоришь, что все законно, скажи согласно какому закону это произошло законно? Да. Так, Понимаешь, вот люди просили провести референдум в Крыму. Согласно какого закона? Я, может быть, просил пойти вас всех нахер, но это же не значит, что это законно. Хотя желание хорошее. Хороший. Закончится еще Харьковская область. Слушай, ты свои вот эти влажные фантазии придержи при себе. А вот для того, чтобы донатить -то на ЗСУ, у нас есть величезный сбир. Ви бачите, от тут полосочку таку, смужечку. Ми там збираємо якраз. Це збір для покупки ПНБ, приладів нічного бачення для хлопців з 3 окремої штурмової бригади. Ви можете прийняти участь, задонативши на цю баночку або от картку Допомога нашим захисникам або на PayPal. Не тільки йде збір, а тим, хто буде донатити кратно 100 гривням. Ви можете прийняти участь в розіграші е, кілька прапорів. Один з цих прапорів вже у мене в руках. Він підписаний хлопцями з третьою окремої штурмової бригади якраз того підрозділу, е, якому це потрібно, а також прийняти участь в розіграші е, таких речей, як хендмейд браслети та брелоки. ось такі, ось такі, і тому подібне, зробленим вашим покорним слугою. Мною той. І фактично. И фактически вы можете выиграть один из 100 подарков от меня. Что такое? Дети, дети, дети. О, Приветствую. А что такое? А что, такое? Боишься, а что такое? Боишься блогеров или что? такое? Боишься блогеров или что? Да я их нахуй вертел. Слушай, ну если ты мечтаешь о том, что ты кого-то на, на члене вертел, да, при том это мужского рода, задумайся. Может быть тебе просто нравятся такие отношения? Может быть ты из представителей Нет, ЛГБТ сообщества? Я не из ваших. Так я же об этом не говорю, ты об этом я говоришь. Не сразу говорю. Я не... Так вот я, я, я же тебе задал я вопрос. Не из ваших. Я же тебе задал вопрос. Не я же об этом говорю, ты об этом говоришь. А Фрейд говорил о том, что если человек об этом рассказывает, если человек на этом зафиксирован, то этот человек вот как раз хочет, но не может. Причем здесь я? Я об этом не начал разговаривать, это ты начал разговаривать. Что такое? Подарил, да? понял, что спалился. И теперь, не-не-не, я не из ваших, я не из ваших. Ну, хорошо, ты не из, ты не из наших, я гетеро, обычный гетеро, ты не из наших. Ну, все нормально, бывает. Я ж, я к этому толерантно отношусь. сука, ну, ты, ну, ты, ну, ты, ну, ты, ну, ты, ты, уронил, кафель, блядь, я не ж, я смотрю, просто решил потроллить, но не получается. Если тебе э, сказали, что на курсах Петросяна тебя обучат юмору, тебя обманули. Там юмора нет. Спокойся, спокой. Я Спокойся. абсолютно Спокойся. спокоен. Это Вы ты, доханье, сп... учитывая то, раз. что ты ерзаешь на кресле, как не знаю кто, так... кто, то это ты неспокоен. А я спокоен, я сижу, даже не двигаюсь. Я сирен... Это говорит о я том, сирен... что ты нервный. Это говорит о том, что нервы. нервы. Надо нервы лечить. И вот так, и вот человек так да, и вот. Он так он так он вот... И вот так по-любому. Если человек нервы. не может усидеть несколько минут спокойно на кресле, это говорит о том, что он, у него нервная система взвинчена. Значит, тебе надо пропить чего-то успокаивающего. Ты не, прав. Ты не прав. Ну, спроси у психологов, психиатров. Они тебе расскажут. А <с 00 :00> нахуй! Миткомище проходил месяц назад что-то. Пуля ты меня черепашку запречил сказываешь. Что ты свои сексуальные фантазии мне пытаешься нарядить? Черепашки? Это у вас этот депутат любитель черепашек? Кучность. Иди нахер. Майнкав. Да. Здравствуйте. Приветствую. 18 Первый, короче, лет, лет есть. Майн 18 лет есть не услышали я да. мне даже 20 я понял хорошо не проблема меня зовут артем я, д... я доничанин из киева в основном разговариваю об отношениях стран моей собеседника Я из России, я вы из Украины, если у нас обычно диалоги складываются довольно-таки напряжные, многие негативное мнение моей страны высказывают, поэтому нам приходится ругаться. Ну вы понимаете, почему, у вас вот какое укра... мнение почему украинцы не любят Россию? Вы, ну, должны составить да, более я, раз, я очень хорошо понимаю этот момент. Конечно, я, да, Логично. я понимаю, почему именно в чат-рулетке это проявляется так сильно. Все-таки при таких действительно суровых условиях, как военных, что происходит на Украине, у людей должен накапливаться некий стресс, негатив, иными словами, желчь. И чат-рулетка – это замечательный способ выплескивать вот это накопившееся чувство. Поэтому я абсолютно понимаю все, что происходит в чат-рулетке. К этому со спокойствием отношусь. Не подскажете, не вы как поддерживаете агрессию вашей страны против моей или нет? Нет, вы не я но. Дело в том, что я настолько поддерживаю, что я не считаю это агрессией. Но тут надо глубже просто этот момент обсуждать. А, если есть если... хочу, хочу. Мне интересно, разверните. Я послушаю. Дело в том, что я замечательнейшим образом отношусь к украинцам. Я люблю этих людей, мне кажется, это самые близкие по духу к русским людям. И крайне обидно, что действительно политические конфронтации довели до войны. А это исключительно политические ну, недопонимания на уровне ведения ну, глобальных каких-то моментов. Россия с Украиной не поладили. И, к моему сожалению, пришлось военным образом объяснять Украине, как себя нужно вести. То есть вы э, подде... вы очень положительно относитесь. На самом деле, к я... раз. А... Можно я, я... я молодой человек, можно я с -с -с скажу фразу, потом я вас послушаю, не проблема. Да. А, так вот, вот, мне интересна ваша позиция, то есть вы очень любите украинцев, вы к нам хорошо относитесь, но поддерживаете то, что нас убивают. Вам не кажется, что это какой-то когнитивный диссонанс? Нет, мне не кажется. Потому что я... вы немножко перефразировали мою фразу. Я сказал, что народ самый близкий по духу к русским. Из-за этого я их люблю. Но тут оспаривать нечего. Действительно, самые близкие народности, наверное. Как там какой-нибудь нигер с нигерийцем, они там знают быт друг друга. Такие украины с русским, они знают быть друг друга, они друг друга понимают. Но вы, вы не но, понимаете. И, нас. Несмотря на это. Вы нас не понимаете. Несмотря, но, несмотря на это, но, несмотря на это, на уровне высшей политики, то есть странам пришлось поконфликтовать, поубивать друг друга. Ну, я но... понимаю, я себе отдаю отчет за чего молодой это. Молодой человек. И поэтому вот я это воспринимаю, как что что-то должное. Смотрите, молодой человек, вы говорите, что. Вы нас понимаете. Вы нас не понимаете. Вы не понимаете нашего языка. Вы не понимаете нашей культуры. Вы не понимаете, что нам движет. в том и дело, что он очень созвучен с нашим. В том созвучен. и дело, что и ваш язык очень созвучен с нашим. И то, что к вам движет, очень созвучно с тем, что с нами движело. Только вы закопались в каких-то в намеках на то, что вы отличаетесь, а то, что вы какие-то избранные и поэтому отличаетесь. Кто, от нас. кто Но сказал, что мы избранные? Вижу, Молодой что человек, я... вы вы слышите только себя. Кто сказал, что мы избранные? Это вы постоянно рассказываете, что вы какие-то избранные, вы русские, с вами Бог и все остальное. Мы такого не говорим. Мы хотим просто, чтобы мы ну, так, вы от нас вы отстали вы и вы мы и нормально же, жили. Нормально. Я не поддерживаю такую вы, получается, просто-напросто. От да, да. чтобы вы от нас отстали. Вот такие вонные.